Все началось, когда мне было 6 лет. Это была середина урока чтения, и мне ужасно захотелось в туалет. На самом деле, в том возрасте некоторые дети еще продолжают ходить под себя, и я боялся так опозориться на людях. Я поднял руку и сказал, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, учительница дала мне ключ к туалету для инвалидов, самому близкому к нашему классу. Была середина 5-го урока, и коридоры были пусты, и для меня выглядели как пещеры. Я тогда еще был очень маленьким. У меня были проблемы с открыванием дверей, так что я минуты 2 проторчал, пытаясь открыть дверь. Когда я сел на свой фарфоровый трон, то услышал стук в дверь. «Занято?» – недовольным голосом ответил я. Пауза. Потом стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты!» Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня! Мне нужно войти внутрь!» Тон говорящего был тонким и пронзительным. Говорил незнакомый мне взрослый. Пусть мне и было 6, но я имел неплохое представление о правилах посещения туалета. Главным было, в месте, которое чуть больше шкафа, не должно быть 2 людей одновременно. «Уходи!» Стук вновь усилился, превратившись в неистовый барабанный ритм. Стучавший, кажется, был всего в паре метров от меня. Я слышал все более и более отчаянные крики. «Впусти меня! Просто открой дверь, пожалуйста!» Тогда я испугался. Стук и крик были такими громкими, и никто не приходил спасти меня. В конце концов, моя учительница пришла в ярости, потому что прошло почти полчаса, когда я отказался открыть дверь. Та открыла запасным ключом и отвела меня к директору, и вызвали моих родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я никогда никому не говорил, что произошло. Это произошло за несколько недель до моей следующей встречи с этим явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день, но как только мы установили все на заднем дворе, уголь отказался гореть. Мой отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри было довольно тесно, и я не совсем туда помещался, так что я просто открыл сарай, встал на цыпочки, чтобы достать до цели, а потом закрыл дверь. Стоило мне повернуться, изнутри раздался настойчивый стук. «Открой! Мне нужно туда войти!» Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что происходит, но был напуган. Тогда опять изо всей силы ударили в дверь, и я снова услышал голос. «Маленький ублюдок, я тебе зубы повырываю! Впусти меня!» Я был маленький и не понимал, что происходит. Потом примерно через 15 минут постучал мой отец и велел открыть мне дверь. Я провел остаток дня весь тревоженный и все время оглядывался через плечо. Как вы уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц. Все умоляли открыть дверь. В основном это случалось сразу после ее закрытия. Как будто эти странные существа следили за мной. Я никогда никому ничего не говорил. Но, честно говоря, я просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, и некоторые даже смущали. Но я знал, что пока я не открывал дверь, то был в безопасности. К некоторым голосам я привык настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и я мог видеть силуэт мужчины среднего размера в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустой бумагой. Я звал его почтальоном. Этот был одним из самых жутких. Если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх, а потом начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Прошло 20 лет. Я сохранил столько нормальности, сколько возможно. У меня было много друзей, и даже кое-какие отношения с девушкой, с которой я встречался в прошлом году. Неплохо для парня, который просыпался в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Мои друзья считали меня немного странным, но мирились с этим. Они отличные парни. Я буду скучать по ним. Понимаете, вещи начали становиться страннее. Вернее, страннее, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в холодном поту, хотя сам не знаю почему. Насколько я помню, сон был нормальным, когда над всем резко нависла огромная тень. Буквально после того, как я второй раз открыл глаза, ко мне в спальню постучались.
Но ненормально. Это был поистине безумный стук. «Кто там?» – закричал я. «Пожалуйста, помоги нам», – ответил некто. Я был удивлен. Это был садистский сердитый голос, как на том моем дне рождения. Но он оказался по-настоящему искренним. Чувствовался также отголосок боли, словно говорящий был тяжело ранен. Я на самом деле хотел встать, но я колебался. Меня никогда раньше не искушали таким образом, всего лишь на открытии двери. Я был как ребенок. У меня в голове застряло одно: что бы за дверью ни находилось, этому должно было быть разумное объяснение. Честно говоря, я в то утро был очень близок к открытию двери, но в конце концов удержался. Через 2 дня я зашел в местный магазинчик. Я только заплатил за бутылку молока и газету, когда кто-то сильно ударился о дверь. Одновременно послышался длинный плачущий визг боли. Я повернулся к двери, но на стекле было расклеено столько рекламных бумажек, что я разглядел лишь силуэт женщины, стучавшей по стеклу ладонями. Продавец смотрел на меня, как на сумасшедшего. В конце концов я спросил, есть ли здесь туалет, и прятался там 10 минут, пока крик не прекратился. Так повторялось еще 4 раза. Я слышал смесь криков и слезных призывов. А вчера приходил почтальон. Сначала он вежливо постучал, а потом просунул конверт. Потом еще и еще. В общей сложности 10 коричневых конвертов. Почтальон подождал несколько минут, пару раз постучал, потом оставил меня в покое. Каждое письмо содержало лист бумаги формата А4, но кто-то что-то на них писал, да с таким нажимом, что в центре каждой была большая дырка, а края потерлись. Я сунул их обратно в конверты и попытался выбросить все это из головы. Ночью кто-то яростно стучал в дверь моей спальни. На этот раз не было ни крика, ни воя, ни рева. Просто плач. Десятки и десятки голосов тихо плакали. Еще один удар в дверь. Штукатурка посыпала со стен на ковер. До сих пор не было слышно ни одного слова. За дверью лишь плакали. Бам! Я вскочил со стула. Бам! В углу двери появилась паутина из трещин. Мой телефон зазвонил, и я услышал стук в оконное стекло. Я снял трубку, и на том конце услышал еще больше плачущих голосов, даже не рыдающих. Это больше походило на рев ужаса и тоски. Я повесил трубку, но звонок продолжался, так что я отключил телефон. Почти всю свою мебель я подтолкнул к двери и окну. Так прошло 3 часа с начала стука, который не ослабевал, как и плач. Я был абсолютно уверен, что моя дверь долго не протянет. Что касается моей недобаррикады, ее можно разбросить за пару минут. Я впервые столкнулся с реальной возможностью смерти. Бам! Чего они хотят? Бам! Может, они не хотят причинить мне боль? Бам! Раньше они казались страшными, несущими угрозу. Бам! Зачем они это делают? Бам! Может быть, стоит и открыть? Может быть, стоит впустить их? И вдруг наступила тишина. Даже плач прекратился. Я сидел, не шевелясь, в течение минуты. Потом встал и поспешил к двери, чтобы выйти на улицу и убежать подальше от этой комнаты и проклятого стука. Разбросав баррикаду, я повернул ручку. Заперто. Опустившись на колени, я заглянул в замочную скважину. За моей спальней не было привычного коридора. Там была другая комната, какая-то библиотека или учебный класс. Там никого не было, кроме ребенка, который сидел ко мне спиной и читал. Я постучал в дверь. «Эй, мальчик, открой дверь, ладно?» Он удивленно оглянулся. «Да, я здесь. Можешь открыть дверь? Пожалуйста». «Я не могу. Я наказан. Мне нельзя ни с кем говорить. Уходи». Он отвернулся от меня. Поставленный в тупик и раздраженный, я начал вставать. Громкий стук еще раз нарушил тишину. Звучало так, будто что-то тяжелое ударилось о стекло. Мое окно. Это была даже не попытка прорваться внутрь. Кто бы ни был за занавеской и стеклом, оно знало, что я внутри. Оно знало, что я напуган. И оно хотело, чтобы я боялся. Я прильнул к двери и начал отчаянно бить по ней кулаками. «Эй, впусти меня! Мне правда нужно, чтобы ты открыл дверь!»